Well, I hope you all have had a good day today. I think, have had a great dinner this evening, and we're very fortunate to have, I think, an excellent speaker who's going to be speaking to us this evening. He not only is director of the Institute of Biomedical Problems, but is also a member of the Russian Academy of Science, an academician of the Academy of Medical Sciences in Russia. And prior to his assignment as director of the Institute of Biomedical Problems, he served as the head of the state Russian Research Test Institute of Military Medicine from 1999 to 2008. His specialty is space physiology, and he's the author and co-author of over 500 publications. And I think we're very fortunate to have him here with us this evening, and I think it's going to be a very interesting talk. Igor? Добрый вечер, дорогие друзья. Good evening, dear friends. Я понимаю, что сегодня был длинный, интересный день. I understand that today we had a long, interesting day. Значимый there were для a lot of significant космической медицины, для космоса for space medicine, и для as well as for людей, организаторов the people науки, who organized информации. Scientific information. Но я также рад, что все насытились вкусной, как всегда, пищей. И надеюсь, что мое скромное сообщение не нарушит очень важный процесс переваривания пищи. Я попытаюсь рассказать о основных направлениях работы специалистов по космической медицине и биологии в России. Хотя, конечно, прекрасно понимаю, что какой-то национальной науки космическая биология медицины существовать не может. Probably no such thing as some kind of a national science of space biology and medicine. The great Russian writer Chekhov said once that нет национальной таблицы умножения. There is no such thing as a national table. Так, наверное, нет, конечно, национальной космической медицины. Но тем не менее, в каждой стране она имеет особенности. Такие особенности есть и в России, и я немного расскажу об этом. Конечно, мы все готовимся к юбилею. Кстати говоря, вот 50-й день 12 апреля состоялся в этом году. Был 50-й день космонавтики, хотя 50 лет будет только через год. Но вот 50-й день космонавтики мы отметили 12 апреля. It will only happen in a year, but we have celebrated it on April the 12th. Если рассматривать некий сухой остаток того, что было за 60 лет космической медицины в России, а появилась она как наука in Russia, в конце 40-х годов, and the science appeared at the end of the 40s, when the first experiments started with living beings на высоту более 100 километров, rockets, at the altitudes of over 100 kilometers, that were launched. И вот за 60 с небольшим лет, то можно сделать два главных вывода, что накоплен существенный материал, свидетельствующий о многоуровневых реакциях организма животных и человека на действие факторов полета. To the effect of the flight factors on the organism of both humans and animals. And another thing of which we've been talking at one of the panels today is that there is data that has been obtained that allows us to state that a human being is capable of being in a weightlessness of microgravity and be efficient professionally, или даже чуть больше.
Throughout a year or even longer, this allows us to believe that this is a takeoff platform from which we can move forward. And of course, the conclusions may be much more complex, but right now, these are sufficient data that even a school child is supposed to know if you're trying to explain it to him or her or to her what space medicine is all about. Существует доктрина, космическая доктрина, федеральная космическая программа в России. Of the Federal Space Program in Russia, распространяется на 15-й год, пока не продлена, хотя, наверное, это будет сделано в ближайшее время. For the 15th year, I don't know if it's going to be extended or not, but it's going to be done within the nearest future, I believe. And even though the medicine, space medicine is not included, каждая из целей, которые ставятся перед on that list, but at least among the goals that are posed by the Russian cosmonautics, one of them is an inevitable influence and significance of space medicine. And space exploration cannot be achievable without the role of space medicine. And what I talked about space medicine in the morning, this is obvious right now. Самым важным, вернее, не самым, а базово важным вопросом, конечно, являются средства. Те средства, на космические средства, на базе которых проводятся исследования в области космической биологии и медицины. Конечно, прежде всего, это Международная космическая станция. Базовая площадка, экспериментальная площадка, медицинская площадка, где мы получаем основной массив сведений. Это российский сегмент from which we get most of the data. The Russian segment of the International Space Station and also the international involvement produces a lot of results in the experiments that are being carried out on board the International Space Station, also European Space Agency and now Asian space agencies are involved in that. All of those, all of that work has a primary significance. But направление развития космической биологии и медицины шло двумя путями. Это пилотируемая космонавтика и еще раньше зародилась космическая биология и медицина в полетах на непилотируемых средствах. И вот это направление всегда считалось в России важным, потому что оно позволяет получать данные о механизмах действия факторов космического полета, что важно для разработки средств профилактики, защиты и последующей реабилитации человека. Ну и дает, естественно, много данных такого фундаментального плана в этой области. Вот для этого существует целый, я бы сказал, парк космических аппаратов, космических спутников, которых можно назвать фактически космической группировкой Института медико-биологических проблем. Конечно, сроки не всегда соблюдаются, они порой сдвигаются на более отдаленный период, это происходит по финансовым соображениям, влияет экономический кризис, но так или иначе эти планы рано или поздно реализуются. И вот система спутников Bion, ближайший полет намечен на 29 мая 2012 года, сейчас к нему идет большая подготовительная работа. Далее это система спутников полеты намечены на 13-й год. Ну вот последующие годы стоят знаки вопроса, так как возможно передвижки. Очень интересным объектом является объект АКТ МКС, полеты намечены на 15-е и 20-е годы. И чрезвычайно интересным, я бы о них скажу несколько подробнее дальше.
возврат МК, это 16-й и последующие годы. Все эти спутники предназначены для изучения гравитационных изменений в тканях различных видов животных и биологических материалов, и очень много дают для фундаментальных, оценки фундаментальных механизмов действия факторов и разработки соответствующих средств противодействия. Спутник возврат МК – это совершенно удивительная задумка, высокоэллиптичная орбита с расстоянием до 200 тысяч километров. Если брать вот расстояние до Марса, то это всего 1/250 часть расстояния до Марса. Это позволит изучать в чистом виде влияние межпланетного космического пространства на биологические объекты. Стратегия космической биологии и медицины традиционно она включает различные компоненты, не буду их зачитывать. Это и адаптационные физиологические изменения в тканях, это будущим межпланетным экспедициям на Луну и Марс, это медико-технические, эргономические исследования, посвященные проектированию новых космических средств и, наконец, те работы, которые направлены на улучшение медицинского обеспечения человека в полете. Вот такие четыре основные группы исследований проводятся в России. So these are the types of research that are ongoing in Russia. Космические эксперименты подготовка к ним, космическим экспериментам, конечно, направлена на оценку медицинских рисков. Вот, в прошлом году собиралась российско-американская группа, которая работает с 70-х годов в Москве, и мне очень понравилась классификация американских коллег. Не взято из тех работ, но навеяно, так сказать, вот той прекрасной структурой медицинских рисков, которая была в одном из докладов. Можно выделить what has been known in the past. So one could delineate various extreme situations, also microgravity and partial gravity effects as it relates to the bone and muscle tissues, as well as cardiovascular changes. Среды обитания, как температурные, так и газовые, микробного дополнения к этой газовой среде, к этой среде обитания. Это, конечно, космическая радиация, включая и не только ионизирующую, но и неионизирующую компоненту, о чем сегодня был один из вопросов. И, конечно, большой блок исследований, связанных portion of the research is related to isolation and sensory deprivation, psychological and physiological changes, which are a basis for являются, так сказать, точкой отсчета для проведения психологической поддержки. В общем, за 10 лет работы МКС можно выделить, и это подтверждается соответствующими работами, примерно 46 отдельных экспериментов. Ну, краткие ключевые слова, по которым показаны на этом слайде, мы видим, что исследуются практически все системы
virtually all the body systems are being researched, and all the biological systems that are directly related to the function of the organism, including the life support systems, biotechnology systems, microbiology, and other venues. All of those are represented in different quantitative scope. Настоящее время проводится 29 из этих экспериментов и 17 экспериментов, как говорится, на подходе и будут проводиться в ближайшее время. Работы на российском сегменте Международной космической станции. Чрезвычайно большое значение имеют исследования на экспериментальной базе, в основном институты медико-биологических проблем, исследования simulation of weightlessness by means of immersion, thermostatic hypokinesia, centrifuge studies, short radius, and of course Mars 500, of which we spoke so much today, the next stage of that work is upcoming very soon. I'm not going to repeat what has already been mentioned today, and I wouldn't like to do that at the threshold of the beginning of our experiment, of the most important portion of our experiment, because it's part of general understanding that if you start some big work, you don't want to talk too much about it. The only thing that I'm going to say is that this stage is extremely important, and it will allow to obtain a lot of data, indeed, that in their turn will allow in the future to create a more complete picture of what might happen in the interplanetary flight. Итоги 105-суточного эксперимента Mars-105 подробно обсуждались в Европейском космическом агентстве. Проведена уже не одна научная конференция в Европе и в Москве на эту тему. Результаты начинают публиковаться в крупных научных журналах, в том числе в нашем журнале «Космическая и экологическая медицина», я имею в виду журнале Aerospace and biological medicine, and you can familiarize yourself with those results, but even from those results you can see that even a 105-day experiment has led to significant changes related to stress, maybe not quite distress, but stress of various systems of the people who were subjected to the testing. People from various countries, and the significance of the 150-day experiment becomes more important. Let's go back to the biological experiments that on which there is a great focus in Russia. And they're carried out with IMBP at the lead of those experiments. So there are different categories. There is fundamental research. It's shown on that slide, and it involves studies of the mechanism of factors from molecular level to the entire organism. Also various studies, for instance, ontogenesis and phylogenesis factors during the determination of biorhythms and effects of radiation and non-radiation factors, and very important subjects such as the subjects of origins of life in the universe.
Of course, исследований достаточно условно, многие из этих исследований явно претендуют на фундаментальные исследования, но так уж получается, что вот из этих исследований мы чаще и более короткое время создаем какие-то средства профилактики, защиты, используем какие-то фармакологические средства, средства лечения, которые means or of treatment, which could be easily implemented in space experience. And based on the studies shown on this slide, быстро реализуемыми probably, и more quickly, востребованными практиками. This could be implemented more quickly and is much more needed in practice. Проект Bion M1, о котором я уже говорил, Bion M1, which has been mentioned here, that project это очень большая работа, it's a large, it's an extensive work that is going to be задачами, performed, посвященными, that is filled with various tasks, devoted, of course, to microgravity effects and also the role of space flight on various biological объекты, subjects вот здесь, that это are shown мыши, here. Those are mice и улитки, and snails, ящерицы, семена, lizards, микроорганизмы, seeds, и microorganisms, and various biologically active важный эксперимент будет проводиться important experiment is going to be conducted on the ground, a control experiment. And in that control experiment, a lot of various scientific institutions of Russia and other countries are going to be involved. Проект Photon M4, Photon Project, старт намечен на 2013 год, продолжительность полета 60 суток, здесь несколько меньший выбор биологических объектов, но ввиду большей длительности полета, значение этих экспериментов не меньше. But so the significance of this experiment is not lesser, увлекательный, совершенно no lesser увлекательный than проект «Возврат that. МКА». Also an exciting project is the return of MKA. Апогейным удалением до 200 тысяч километров позволит, мы надеемся, что он позволит получить уникальные данные, микрогравитации, ионизирующей радиации, с учетом тяжелой космической компоненты и гипомагнитных полей, то есть получить вот ту картину, которую нам, в принципе, получить никаким другим путем невозможно, тем более смоделировать ее на Земле и тем более у человека. Especially when human subjects are involved on the ground, it's impossible to do it on the ground. Полеты очень длительные полеты до 5 лет. Системы very long flights, MKT, ISS, with various biological subjects, which up to 5 years. That are Международной космической станции как своеобразном причале для этого средства. A certain harbor to также use the, to очень use the важны, means that has been увлекательные и перспективные also, проблемы исследования, связанные с экзобиологией, в целом астробиологией и планетарным карантином. Они выполняются и вот в проектах, о которых я уже говорил. На российском модуле МКС, проекте Bion и проекте Photon. Ну и, что очень важно, будут выполнены в специальном проекте Phobos Grund, старт которого намечен на астрономическое окно 2011 года, то есть уже скоро, уже примерно через полтора года. Мы надеемся, состоится начало implemented the beginning of this project and примут участие порядка 50 around 50 будут использованы порядка 50 биологических объектов, которые будут доставлены на спутник Марса Фобос и возвращены обратно. Phobos, and which will be returned to Earth.
В целом можно констатировать, что космическая медицина и биология в России готова к любым сценариям развития событий. Сейчас, Совершенно оптимального решения, наверное, нет, да его не может быть и в принципе, но в любом случае российская космическая медицина готова к любым сценариям развития этих событий, особенно если вот те исследования, о которых я рассказал, будут продолжены, и будут продолжены именно две компоненты. Это исследования на пилотируемых космических аппаратах, на МКС, а также биологические исследования на спутниках. Закончить я хотел бы фотографией Марса. Предлагаю один из саммитов провести не только в прекрасном университете Райса, но и на одной из марсианских баз с участием всех дорогих гостей нашего симпозиума. Спасибо. Thank you very much.